Начала делать, кашпо для цветка. Немножко не доделала, не хватило горячего клея. Заказала клей, сейчас жду. Значит, что здесь использовано, кроме коры и горячего клея? Это жестяная банка из-под консерв. А внутри обычный пластиковый стаканчик, который я сохранила после похода в какое-то общественное место. Взяла стаканчик с собой и вот проращиваю. Здесь у меня дырочки сделаны. По-моему, смотрится приятно, природно.